Я снимаю, как лук режет. И он тут это еще свисает. Не только как режет лук, а еще как мешают салат. Сатай, как ты раньше говоришь. Ну, точно. Сатай. Наверняка помню. Да мне тоже кусок. Сатай, пета, Все, дай мне. дрета, колесо было. Сосисека Сосисека Маника. Маника, это было Маника это и Снимаю. есть. Сосисека Маника. Там в нем все была Маника. Маника, дай Манику. И откуда он То это есть это брал? ему, видимо, так слышится, да? Он же не просто так говорит. Ты кушать хочешь? Да, Маника. Я сделал пробу. Понятно. Илюша веселый. Ой, Илья, я пока вот это еще носом шмыгаю, вытираю руки от полотенца, ты меня как раз снимаешь. Если ты меня выложишь в YouTube, я от тебя отпишусь. Я тебе серьезно говорю. Почему? Потому что нужно снимать красивые видео. Ты смотришь, как я там некрасиво выгляжу. Все, не снимай, ставь на паузу. Я это видео не буду вылаживать в YouTube. Хорошо. А то я постоянно открываю видео с опаской, с осторожностью. Буду ли я там? Особенно после праздника. Да, особенно после праздника. Лера, ты заметила, что у меня на канале 2 подписчика? А кто еще? Даже может с кастрюлей сегодня? Ты что, не заметил, что меня? Лиза? А кто? Мама твоя? Она зарегистрировалась в Ютубе? Ой, я на Данина учетке не знаю. Ты подозреваешь Данина? Даня, наверное, зарегистрировалась. Ну, Даня, получается. Я его учетки. Или вот опять. Я, блин, зеленый лук с губы замираю. Все? Это что там? Грибсти. Татюлька. Пока где Салатик нарежешь. можем тебе насыпать, будешь? Ага. Ну, тарелку неси. Наверное, опять снимаю пробу. Ты не затянешься. У него есть своя тарелка? Или любая? Пошли, я тебя насыплю. Так, такая любая. А может, она глубокую лучше, а? Давай. А, вот это его. Да, моя. Вот, ничего себе, глубокая. Я тебе могу весь салат сюда пересыпать. Да, ну. Нас сколько? 4. Лер, ты тут не попадаешь в кадр. Еще? А ты колбаски порезать? Да, колбасы. Позировать было красиво. Чтоб красиво нормально. Нож там есть? Да. Лер, А, у меня нет заставок под видео. Где нож? давай, надо проводить интервью. 5 минут с интересным человеком. Дай нож, И пожалуйста. задавать мне всякие вопросы. Дай мне нож, пожалуйста. Ну вот, Да этот не режет ни хрена. Ну где-то же был клёвый. Вот, видишь, какая у нас колбаса. Ух ты. Да, я помню ее. А ну дай посмотри. А, нет, жирнючая, конечно. Это домашняя колбаса. Я снимаю всю кухню. Не, ну она вкусная, мне нравится. Ну такая же и кровянка огромная. А кровянку ты у нее покупал? У бабки. Ну что она бабка, там тетка вообще. Ну, бабка, очень бабка. Не, у меня прям тетка, темненькая тетка. Прям Тёмненькая. сразу. Я прям люстру еще Ей снимаю. лет 40. Она не бабка. Маленькая, не нравится? Она меня угостила, я пришла А сегодня я все праздновать. угощала. Можно приходить голодным, уходить сытым. Я уже даже это заснял. Но если ты покупать не будешь, я не думаю, что они будут каждый раз. Ты будешь каждый раз приходить и будут каждый раз давать. Не, ну каждый раз, наверное, нет. Ну, мы туда первый раз пришли, вообще первый раз в лесной вдвоем. И мы выбирали копченые всякие сало, знаешь, копченые всякие штуки. Ты что это сделал? И мы, а вот это что? А на тебе попробуйте. А вот это вкусно. А на тебе попробуйте. Вот это она нам с каждого куска поотрезала. И мы выбрали только одно из всего этого. Все, дайте мне стул. Я поесть хочу. А я буду. Нет, вкусно, мне понравилось. Я не искала другую. Вкусно. Лера, у тебя есть свои видео? У меня нет. На телефоне, я не выкладываю. У меня есть в Инстаграме. Зарегистрируйся в Инстаграме и выкладывай фото. Подписывай фото. Давай? Давай мы это скачаем в Инстаграм. Пошли отсюда, стол возьму. Что? Инстаграм.
Мне будешь фотки лайкать, комментировать. Пойдем? Ты у меня там главная звезда вообще на странице. Или я. Ну что, вкусно, Кэрон? Да, но мне с гречкой больше нравится. Ну, получается, вот как к ним входишь, направо. Я не знаю, смотри, с какой стороны заходить. Да, Ну, ты направо. перед дверью Поднялась, стоишь. направо ты идешь. Я не знаю, вот стоишь перед входом, вот там, где продают. Вот ты стоишь напротив входа. Прям. Где вот именно это дверь. Направо на лестнице. Да не на лестнице. Ну, причем ты вот подошла именно вот к этому магазину, где именно А, продают колбасу. Я зашла,